Для путешествия лучше выбирать апрель, май, а также сентябрь и октябрь. Теплая, комфортная погода днем и вечером, идеально для знакомства и прогулок по городу. А вот Кавказ в апреле — это слишком рано, все еще очень серо и совсем не так красиво, как на картинках в сетях. Многие локации выше 2000 метров будут просто под снегом и недоступны. Потрясающий месяц в горах Кавказа — июнь. Все высокогорные локации уже открыты. Вы застанете самое красивое время года, когда еще лежит снег на вершинах и уже цветут луга. Поверьте тем, кто прочувствовал разницу на себе и побывал в этих местах в разное время года.